И всем привет, дорогие друзья, с вами Флоу, и в этом видео я буду играть в стуки-стуки. Ну, я вам расскажу правила, пока все нажмут готово. То есть, смотрите, вот здесь вот у нас есть 4 блока, и то есть я прячусь, нас всех ищет Крэмми. И то есть, смотрите, в чем смысл. То есть, меня он нашел, и мне надо быстро дотронуться до этих 4 блоков. Так, ну давайте я нажму готово. Так. Окей, сейчас ждем, ребята. Пока что мы ждем. Так, ну, я что-то не понимаю, почему никто готово не нажимает. Так. Окей, мы ждем Крэмми пока что. Хорошо. Ждем Крэмми. Ребят, кстати, сегодня была трансляция. Ну, так, нормально. О, все, даже вырезать не пришлось. Так, окей. Ой, что я ломаю? Мне же надо это... Все, ну мне типа, меня уже запятнали, что ли, да? Все, мне надо в дым уходить. Как бы я проиграл. Все, ну давайте сейчас. 5 секунд. Сейчас мне, наверное, было не очень хорошо слышно. Сейчас, ребята, подождите. Сейчас вот хорошо слышно, да? Ну, все, как бы... То есть Крэмми победил, он всех нашел, да? Все окей. Как я понимаю, да. Ну, давайте все, выйдем. Так, окей, у нас самое последнее место. Я вот одного не понимаю, почему у нас как бы быстро что-то как-то находится, стуки-стуки. Так, у нас что-то Крэмми печатает. Давайте, я жду, что он там печатает, посмотрим сейчас. Вдруг что-то неправильно делаем или что-то еще. Хорошо, не бежим сразу. Окей. То есть, смотрите, сейчас будет дубль 2. Окей, ушки, окей. То есть, вот такая вот история. У нас не очень получилось. Давайте. Сейчас давайте, я надеюсь, это прям очень хорошо. Прям будет вот как надо. Прям идеально. Так, все, давайте нажимаем «Все готовы». Так, у меня еще такая маленькая кнопочка Spread и Passspread. Так, окейте. Окей. Так. Пожалуйста, быстрее нажмите «Готов». Умоляю вас. Так, все, Крэмми остался. У нас есть 2 отсек, чтобы спрятаться. Понятно. Все понятно. Все очень понятно. Давай, Крэмми, нажми «Готово», пожалуйста. То есть у нас кто-то даже вышел, да? Так, кого-то сейчас хотят исключить, микро какого-то, ну окей. Так. Все, давайте готово, нажимаемся. Так, Флокс к нам присоединился, нормально, так, нормально. Так, создавать сек, чтобы спрятаться, ребят. Так, ну давайте я обрежу. Так, ребята, все, мы полетели в каточку. Давайте сейчас будем прятаться. Окей, ну, короче, мы сейчас в Дискорде общались, типа, короче, сейчас думали,
то, что хотели меня выгнать, но за что? Потому что меня перепутали с одним челом, то есть он типа гриферил, вот, к тебе капс, да, он у нас грифер, то есть меня перепутали. Вот. Короче, такая вот история. Ну, короче, ничего страшного, так что все. Все окей просто. Просто все окей. Так, Крейми убил Локера. Окей. Ну, это тот пацан, который хотел участвовать, но окей, мне его очень жалко. Ну прям вообще. Типа, он еще спрашивает то, что... Ой, Крейми, а если, типа, я буду снимать видосик, типа, ты мне дашь модерку? Крейми, ужас просто. О, блин, ну не в том смысле то, что Крейми ужас, а просто он рядом со мной пробежал, мне надо очень бегать быстро. Или просто тимиться, типа... Вот так вот мне надо тимиться просто, и все. Просто тимиться мне надо. Окей. Чё меня убивать? Ну окей, просто я хотел в дыму идти. Ну окей. Так, у меня 6-й ранг. Ой, 6-й ранг. 6-е место. То есть я 2-й вылетел. Что там в чате? Так. Окей. Ребят, последний, наверное, если мы успеем, то последний, наверное, будет, если нет, то есть если сейчас это... Ну, ребят, наверное, все, давайте. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки. С вами я был Флоу, всем удачи, всем пока.